Надеюсь, сегодня вы вручали премию за наикращий альбом. Какую музыку слушает вы? Я не такой человек, который сел в машину, достал альбом заветный и э, слушает. У меня получилось так, что я много работала на радио, причем это разные были радиостанции, в том числе и Шансон. И теперь, когда уже прошло с тех пор много лет, если где-то случайно зазвучит какая-то песня, сын мне говорит, ма, ну что ты не подпеваешь? А да, не, не делай вид, что ты не знаешь этого. На самом деле за последние два года ваше життя изменилось. Докорінно власне по телевізору ви даєте поради чи питають порад на вулицях, тому що ви з тих жінок, що ходить без охорони, навірно, в той момент, коли люди все таки мною зустрічаються в такій звичайній обстановці, вони... забывают, чтобы они хотели спросить. Вот недавно на меня такое впечатление произвела девочка в маленьком городке украинском, в Закарпатье. Мы ездили туда отдыхать, и она в магазине увидела меня, ходила сперва. Она не могла поверить, что в этом городе вдруг тетя из телевизора. Ну, для нее так, да? Потом она говорит, вы Надя? Я говорю, да. Можно я вас обниму? Обниму! Їй не нужен совет, їй просто обняться. З приходом такої великої популярності когось це починає дратувати, коли немає особистого життя. Було у мене пару моментів, коли просто в громадському туалеті мене просили сфотографуватися. От це вот я відмовилася, тому що ну, зовсім не зрозуміло, ви зараз не заміжня, відкрита до нових стосунків, чи з'явилися вас прихильники, які можливо добувалися вашої прихильності. А Адам, мене як спрашивали в одному з інтерв'ю, а ви вот подарить там остров або хоча б. Машину, что-то таких вот у меня нет поклонников. И от человеки, яких хочу себе у girlfriend самую ведому мужчинку. Нужно где-то бывать, куда-то ходить. Вы меня часто видите на светских мероприятиях. Мы застрелились я у Все. Вот это вот ответ. То есть много работы, интересной и любимой, и какого-то времени, когда бы я могла целенаправленно, как у меня подруга, познакомилась в ресторане, передав телефон мужчине свой. Ну я знаю, что я так не сделаю никогда. Зараз ваше сердце вільне. Да, будем жестково. Я так отвечу, потому что я знаю, ты к этому придешь плавно. Официально я не замужем, дома сплю одна в постели. Есть тусунка, ложи в это окремо. Назовем это так. Это ты сказала?